опять субъективное мнение, лично мое, пропало вообще полностью доверие ко всем производителям. Абсолютно ко всем. Даже те производители, которых я уверен, которым помогал, и я точно знаю, потому что даже я писал эти конфигурации, настолько пропало доверие, что я все равно открою, трону, залезу залез на него и перепроверил конфигурацию. А все это не устраивает А потому что реально очень простые. Вот, надо сейчас взять, но штурм вот, идет. Вот уже все, вот сейчас, там 20 метров, и они запрыгнут в окоп к нашим пацанам, пехотинцам. Надо лететь. А ты не можешь лететь. У тебя стоят такие помещения маленькие, такие тысячи этих дронов на складах, которые не летят. И техники, которые сидят на них, не Когда ты знаешь, как решить эту проблему, это просто, что ты потом его взял, чик там перепрограммировал, условно его, и он полетел. А перед этим тратится недели, а у кого-то и месяца, чтобы понять, а в чем же проблема. А там, оказывается, надо поменять частоту циклопии, например, с, с меньшего больше. Убрать биквад, на фильтр, поставить на битерде. То есть, ну, абсолютно разные причины происходят. И ты начинаешь, есть такое понятие, как реверс-инженерия. То есть, ты сидишь и думаешь, а что думал тот человек, когда сыграл этот дрон? А о чем он думал и какую идею он закладывал в эту конфигурацию? И вот это настолько идет глобально, каскад, что это как чума распространяется.